Вот такой вот скрип заехал. Будем устранять. Значит, скрип, мы предположили, был в рычагах, в шаровых. Мы их сняли. Сейчас проведем кое-какую манипуляцию с ними и позже в следующем видео поясним. Значит, в шаровую залили полимер. Сделали, соответственно, масленку для смазки. И вот да. так он. И вот теперь вот так вот он ходит. Да, сейчас будем ставить и смотреть результат. Собираем обратно. Будем проверять скоро. Итак, как видим, скрип устранен.